Так, вот Дмитрий, короче, маэстро, едет за мной все время. Ну, мы на Якутию. Я ему говорю, ну объедь меня уже это. Ну, чтоб с ума не сойти, третий день и один и тот же прицеп спереди. Он говорит, да не, нормально, я не обращаю внимания. Он на адаптивном круизе, в общем. Едет, это у нас этот поселок Каштан, вот здесь вот. Вчера приехали, часов 12 уже, наверное, часов 10 уже тут тусуемся. Пока проснулись, потом пошли. Яичницу с рисовой кашей позавтракали. Как эти, с голодного края. Первое, второе, третье и компот. Так, ладно, я стартую сейчас пока. А то там трал, ну, в населенном пункте, ну, должен же сбавлять. Ага. Какая у него классная штука какая-то. Так, ну, в общем, я пока рассказывал, получается, от Димы скрылся. Сейчас он где-то, вот, начал выворачивать. Все, тут у них что-то с Роснефтью связано, или Транснефтью. Насосная станция в Каштане. Каштанят. А мы тут стояли где-то вот на стоянке. Все, сибирские просторы. Начинаем ехать, подъезжать. Следующее у нас что, Ачинск будет, потом Красноярск. Как-то так. А я что-то до Омска поснимал, а потом что-то Омск, Новосибирск, ничего не интересного. Если что, смотрите у Димы на канале Дальнобой Маэстро 23. Он все снимает. Еду, кто хотел. Я только попросил меня не снимать, а то я не стригся уже 2 месяца. Шерсть дыбом. Вот такой уже бомж-стайл чисто. Я сейчас вот уже на регионе, наверное, парикмахер есть. Пойду к нему сдаваться, к любому. Потому что уже зарос. Я-то вроде все хотел у своего постричься, а по факту я ж не попадал на этот. Ну, домой. Я 5-го, по-моему, декабря в районе дома был. Наверное, что-то подзамерзло, слушай, или может я я 30-ник залил, а она у меня показывает, как было, так и стоит шкала. Ну, может, там реально пустой бак был. Ну, не знаю, ну, можно остановиться, просто до полного налить, чтобы самому знать, что точно все есть. Это у него мочевина что-то, да, написала как-то много литров, а показывает полбака. Может, отойдет на солнышке, конечно, я не знаю, но... Она-то и показывала столько, я же залью 30-ник, как бы, ну, думал, все. Там, ладно, ну, там где-то, не знаю, остановимся, то ли по 10, то ли еще и... Короче, остановимся то ли что и узнаем, что там. Так, ладно, ну в целом я доложил обстановку. Ехали мы, ехали. Тут везде сухая дорога прямо. Кемеровские горки проехали в темноте, без происшествий. Из прямо такого, что незабываемое впечатление, это ямы на Кемеровских горках. Будьте аккуратны, там прямо кусочек, но они поставили знак там типа что-то неровная дорога 5 километров, и вот на этом участке выбитые вот эти канавы. Ну, реально потихоньку проехали там, так где-то что-то пообъезжали. И все. А дальше, ну, везет с погодой. Сейчас вот минус 14, по-моему, утром было. И солнце светит, небо ясное, ветра никакого, ничего нету. Вот сибирские просторы. Ну, кстати, стекло молчало, вот в Москве погудело, и сейчас что-то пыталось там, а до этого молчало. Тут нет сквозной дырки никакой, оно как-то вот завихрение воздуха, вот когда его переклеили стекло, то оно возникает иногда вот под каким-то углом. О, ну надо ж какое.
Только вчера в комментах, там кому увидел, вот поздно уже, остановился, какие-то комменты. Ответил про стекло, что само починилось. Оно получается как это, звезда экрана. Сразу о себе дало знать. Так, тут Scania атакуй. Я просто еду не спеша. На легковой машине тем более. Ну я его вам тогда включусь, давайте, на этом переезде. По-моему, он скоро будет. Все, ну Ачин смогу частично заснять. Красавчик, какой бы фонари, по-моему, там, я не знаю. А, на Scania вот это, да? Ну, а что это? На скорость же не влияет мойка фонарей. Наверное, так думает. Ну, наверное, да, идет на обгон. Ну, я слышу, просто по звуку начинает скорость сбрасывать. Пришлось тоже сбросить газ, чтобы он не залез. Ни поворота, ни хера, да и... Ну, не видно ни стопов, ни загоралось, ни поворотов, ничего. Ну, бывает. Все. Ну, мы, конечно, едем аккуратно, да. Народ это тут... Как вот с Новосиба до Кемерово, там же куча этих камер. Все едут, вот прям видно так с дистанции друг за другой 80. Ну, чтоб... Ты посмотри просто, а. Что-то загорается там у него, грязь такая появится. С возвращением. Блин, вообще не понимаю, как это работает. Хоть не снимаю в натуре. Какая связь может быть между GoPro и стеклом лобовым? Ай, короче. Все, ладно, с добрым утром. Едем. Сниму, что будет интересное. А так, если что, переходите, Дима, Дальнобой Маэстро 23, он там поподробнее из маленьких кусочков у него съемки. Там только чуть кусты где-то шевельнулись, он хоба, добрый вечер. Сразу. Вот он, Scania с немытыми фонарями, по мнению экспертов. Что-то, да, и крылом что-то случилось. А, ну, не, ну в целом у него камуфляж противокамеровый. Ну, получится, все равномерно грязное. А если фонари протрешь, то инспекторы ГАИ могут догадаться, что умышленно номер не протер. А так скажи, ну елки-палки, вы видите, что творится на трассе? Ну и плюс, конечно, да, когда ты очень быстро едешь, то тебя вряд ли кто догонит, чтобы посмотреть, работают у тебя стопы или нет. Поэтому можно не протирать. А тут сейчас участок перед Дачинском будет еще у Шатайки прямо. Да. Слушай, ну как вот такое настроение, что-нибудь рассказать, показать, завыло стекло, это сраное, елки зеленые. Реально с Москвы молчала до Каштана, получается. Забыл очки сделать. Надел их кое-как. А я не пользуюсь очками. Солнце светит у меня, ну как бы это, глаза щурятся просто и все. Ладно, все, выключаюсь, короче. Стекло всем передает привет. Оно здесь. Оно с нами, как говорится. О, за него сказал, замолчала. Продолжаем, значит, дальше. Сейчас рассказ свой. Тут параллельная трасса какая-то. Ну, это выглядит так параллельно. Но это заезд просто. Почему-то у них не под 90 градусов от трассы. Они сделали к себе в поселок. У них, кстати, там получше дорога, чем федеральная трасса.
расскажу, что это вообще. Большая Косуль. Ну да, реально, да, такой поворот. Хоп, в обратку. В общем, привет проектировщикам дорог называется у них развязка. Так, ну, что тут еще у нас? Вот сейчас будет скоро железнодорожный переезд на трассе с огромными ямами. Ну, там тоже, да, обращать надо внимание, что эти знаки стоят, ЖД переезд. А там разбили прям хорошо. Ну, днем всегда кого-то ты видишь, кто притормаживает. А вот ночью по пустой дороге можно там на всех парусах приехать прям нормально. За правило оно перетекло в этот, и сейчас у меня идет на одном уровне. Но здесь у меня полбака, 650, а там 405 полбака. Ну, по идее 200, да? Ну, грубо 300 и 200, 500. Ну 400 люк все равно есть. Так что, если это, то можем ехать дальше. Переезд, который я говорил. Трасса, хороший асфальт. А это Дима, у него сложнейшие подсчеты, сколько у него полбаков. Я ему все время говорю, что когда оба заполнил бака, то расходуются параллельно с обоих. Вот, тут видите какая. Ну, как-то чуть-чуть подлатали. А у него уж колеса встали на юз. Мочевины полный бак стал, видно, подзамерзло. Ага, мочевина ожила, уже радует. О, аж буксует, отключен круиз. Ну, не любит, когда буксовать на старте. Значит, полбака и полбака, значит, у вас полбака. Примерно такая математика. В обоих баках. И вот сейчас вот асфальт этот ровненький, перед Дачинском мы едем, в общем. Там Боготол проезжали, там криво-криво трясло, туда-сюда, колея какая-то, потом раз кусок нового асфальта. Все такие, ништяк, едем. И потом он там вот за горой заканчивается, и где-то километров 25, наверное, у Шатайки полная скорость, надо сбавлять. Ачинск это. Ну, в Ачинске хотя бы починили везде дороги. Там сейчас мимо торгового центра асфальт положили. Тут перед ЖД переездом. Единственное, что они там что-то светофор новый поставили. И как-то он работать стал, что там пробки иногда собираются в эту сторону именно. Может, сейчас уже что-то изменили. Но одно время пробка была капец. Там через весь этот город Ачинск. Ну, местные там, если кто, скажите, да, в связи с новым светофором прям был прикол какой-то. Так, что-то за мной толпа какая-то гналась. Ну, я по неровной дороге сбавляю, ну, машину жалко. А эти все несутся, уперлись в меня. Хотели обогнать, но подъем начался. Я и скрылся. И куда-то они все делись, непонятно. Видно, что-то это на переезде, может, забыли сбавить. Что-то отвалилось от машины. У меня-то, в принципе, с 20-кой нормально едет. Я вот, ну, такие вот обычные подъемы, она, в принципе, 90 идет везде. Но если уже 6%, вот такие вот покруче, то подсаживается, конечно, уже с 20-кой. Ну, мост скоростной у меня 2,64 передаточное число. Как бы не самое, есть 2,50 еще. Ну, он уже как бы этот не дает реализоваться мощности двигателя. По крутым подъемам, я имею в виду. Ну, в целом нормально, я говорю. Еду так, чтобы прямо как это меня обгоняли. Там бывало, да, кого-нибудь на подъем обгоняешь,
Они типа, чё, сколько везешь? Я там, как, по-моему, что-то вез такое 25 там тонн. Они такие, да как так-то, елки? 17 тонн у них. А я всю и скрылся. Ну, есть уже Volvo Евро 6, как-то это на подъеме, ага, тоже узнавали у друг друга, что да как. А у него, получается, расход в 1,5 раза больше, чем у меня. Что-то намудрили там с этой Евро 6. Она, получается, и не едет, жрет. Непонятно что, в общем. Так, вроде ни ошибок, нет. Ну, у меня же дилерская машина еще. Я заказывал, у меня, получается, морда, как у... Плечо раскочегарился. В смысле, это... Да сбавляем, сейчас дорога кривая начнется. Я 8,7 поставил. Сбавляй, все. Привет, подъезжаем к Качинску. Вот это называется дорога. И вот я за это говорил. И вот такой участок фигурного вождения. Да я этого Тонара объехал. Этот... По ямам тут прыг-скок. Ну, в целом, тут более-менее так траекторию можно выбирать, но будут места, где траекторию выбирать не получится. Ну, как-то, видите, такие. Вроде все криво, да? Но машина, ну, ее как бы не бьет, она как бы переваливается. Прямо качественная яма везде такие, да? Ну, чтобы не долбала машину. Правда, тут уже, ну, единственное, что мы по обочине едем. Натоптали траекторию. Ну, когда-нибудь дойдет время и придут сюда асфальтоукладчики. А, вот тут уже, видите, попадаются такие, которые это вносят дисбаланс в работу ходовой. Это фильм такой, эх, дороги. Всякие бывают. Ну, только, я же говорю, у нас тут от печали до радости небольшие фрагменты асфальта. Там потряслись. Тут вроде, о, ништяк. Классный асфальт. Посреди классного асфальта переезд с канавой. Потом опять, опять дороги нету. Ну, как-то да, в Красноярском крае. Там за Красноярском потом едешь, тоже такая она узкая вся. Кривенькая там. А уже в Иркутскую область заезжаешь, там, конечно, это самые лучшие стыковщики дороги с мостами отличились. Там уже дорога довольно-таки давно, но там внизу на мостах ровно ты проходишь просто, ну, идеально. Там пару, может, мостиков есть таких неудачно сделанных, ну, где у нас обычно, знаете, на мостах надо подпрыгнуть. В Иркутской области прям красавчики. Я уже предлагал туда отправлять дорожников на стажировку. Ну, по крайней мере, кто там строил вот эту дорогу, где широкая получается, в районе Тайшета туда вот к Палладе, грубо говоря, до Нижнеудинска там. Ну и далее, да, везде по Иркутской области, в принципе, нормально. Стыки с мостами. А тут, видите, у нас трясогусочница, получается. Это место для стряхивания снега. Если что у вас налипло. Ну так, в принципе, я 70 еду, видите, по такой кривой визуально дороге. Вроде и ничего получается, да? Пока. Ну, никуда не заехал так, чтобы это... вот сейчас заехал, по-моему. Ну, я на сбросе газа просто качусь, вроде это... Ничего такого не происходит.
Единственное, что вот это по обочине так себе езда. Ну, тут видно, что точно накатанная обочина хорошая, а так по факту лучше на обочину никогда не ездить. Потому что можно уехать куда-нибудь. О, видите, тут кусочек счастья. Это чисто, чтобы передохнуть, отдышаться и дальше по новой. Да, вот даже, да, стекло, ага. А я понял, что я сделал. Я мыл этой. Вот я, скорее всего, керхером что-то там помыли. Оно засвистело. Потом по снегу проехал, замолчало. А потом я мыл стекло вот этой омывайкой же. Брызгал же. И шваброй там натирал. Потом все опять загадилось уже. И получается, наверное, омывайка опять растопила. Где-то вот какой-то щелки там что-то где-то. Надо, наверное, взять водой, побрызгать там везде. Замерзнет все. Где-то микрощель музыкальная, короче, обнаружена. Все так. Ну, это предполагаем. Так вот. Нормальный репортаж, да, вам? Подходим к Качинску. Фильм на 2 часа, бля. Надо этот... Ну, в общем, вы, да, у Димы там смотрите подробности рейса. А то у меня так вот... Я говорю, вспомнил, что камера есть. Что-то заснял, да. Вот это я некачественно посетил канал, вы сейчас видели? Ну как, оно ничего, ну как бы не будет, я 60 прокатился там. Ну, если прямо целыми днями так ездить, наверное, будет. Ну, не стал оттормаживаться. Сейчас не даю легковушкам, получается. А, не, сзади никого нету. Я думал, может, легковушкам не даю объезжать. Все вот этим легковушкам. Ну, я сейчас уеду. А тут, получается, наша полоса что-то вообще особенно пострадала. О, как раз я, получается, попадаю. Вот этот кусок заканчивается, и на нашей полосе начинается праздник. Как-то они вот, это ж новый асфальт. Ну, тут, видать, совсем было ушатано. Что-то подремонтировали так. Ну и все, смотрите, какая красота, да? Вообще мощно. Погода минус 11 сейчас. Солнышко светит прямо, да, для... Ну, прямо супер качественная зимняя погода. Это Краснозаводская, Красный завод. АО Краснозаводская. Ну да, так классно украшены деревья. Ну, сибирские просторы. Ай-яй-яй. Ну да, так еще не просто чуть инеем, а так прям понарастало, прям нормально. Ну, кристаллы такие большие. Видно, ветра нету. Не сдувает, не шатает, оно такое все. Да, вот тут же участок. Ну, незабываемый участок, да, перед Ачинском. Будем ждать, пока сюда М12 придет. Ее ж там собирались до Владивостока. Ну, явно это надо, как бы, эту, наверное, оставят как бесплатную, а М12 будет до Владика. Где-то отдельно вообще строить. Я представляю, будет плата, если до Казани у нас там 11 тысяч сейчас выходит. Типа 1150 до Владивостока по платке.
Тогда точно никто ездить не будет, потому что туда-назад 300. Столько на машине некоторые не зарабатывают, а тут платка будет. Так, когда, да, вроде до Казани, там 10 тысяч отдал, еще ладно. Дороги, были туман. Это... Так, ладно, ну я не знаю, кто дотерпел до этого момента, ставьте плюсики в комментарии. Это прямо видео для ценителей автодорожной тематики получилось. Все, ладно, выключаю, сейчас в Ачинске включусь, а то у меня так уже и лоб нагрелся от камеры, она ж греется, когда долго снимает. Все, ладно. Всем удачи на дорогах, едем в Якутию, ура! Подъезжаем, осталось 5000, наверное, нет, меньше. До Якутска, сейчас скажу, 4600. Все, ладно, до встречи. Так, Ачинск. Добрались. Ну, там вот справа, конечно. Ну, сейчас повернем, наверное, будет видно. Тут самый крупный в России, ну или крупнейший в России глиноземный комбинат Ачинский. То есть они что делают? Все, я понял, где это. Да, где-то сейчас на повороте вот раздолбанная дорога, да, будем ехать. Ну, ее чутка подремонтировали, да, тут перед переездом. Ну и дальше этот, возле торгового центра тоже уже сделали. Этот. В общем, они что делают? Берут, перерабатывают нефилиновые руды и получают концентрат, вот этот глинозем. А глинозем уже в свою очередь. Родственник с этими, блядь, только увидел наверху, что у него торчит. Ага, ну я сразу что-то да увидел. Это половинка от самосвального кузова. Ну да, ну ты впереди как бы идешь, Миша, не особо за такой видно, я уже увидел. Право. Сейчас, да, расскажу историю про Ачинск, подожди. Этот. Ну, короче, Ачинский глиноземный комбинат, крупнейший в России. Берут нефилиновые руды, перерабатывают, получают глинозем, это основное у них. Ну и что-то там для химической промышленности, всякие оксиды, там что-то соду, по-моему, еще что-то делают. Короче, вот такой вот в Русал, по-моему, входит. У меня даже есть акции Русала. Они упали ниже плинтуса, там и находятся, в общем. Ну, на них же санкции, там туда-сюда наложили. А тут вот раньше были вот тут канавы, вот на вот этой прямой до вот этих рельсов трамвайных. У меня даже крылья аж поснимались, там вот такие вот канавы, амплитуда, все вот так вот перекашивается. Ну, получается, как на перекосе РФ аж вот так на крыло поджимается, ну и колесо проворачивается вместе с крылом, поехало вперед. А я тут, видите, я тут не срезаю, получается, я тут раз и пошел вот именно вот по прямой, чтобы не было поворота. Нифига, тут ямы классные. Не, ну так-то, в принципе, в целом. Я уже, наверное, пока я крался, уже этот светофор, или тут стрелка, по-моему, постоянно горит, не знаю. Короче, такие дела. Ну и чуть-чуть, видите, очередь собирается на этом. Ну вот впереди трубы дымят. Комбинат он большой. Вот единственное, вот эти отвалы, да, там пронизанные трубами. Как-то не помню, мне писали уже там. Что за техпроцесс там, не знаю, с этими трубами. Ну, может, по трубам эти, ну, как по трубам выносится это на отвалы. А может, трубы для чего-то там. В общем, кто местный тут? Скажите, что там за сеть труб на отвалах. А то у меня уже склероз. Что-то помню, что они там не просто так. Не для того, что... ну может они для того, чтобы потом, когда глиноземный комбинат закроется, было что на металлолом сдать. Типа закладка такая.
Ну и все. В целом, да, дорожку подремонтировали здесь. То раньше было, конечно, это... Одной рукой рулишь, другой слезы вытираешь. Ну и возле торгового центра там, где светофорчик. Новый асфальт сделали. А, ну это я уже сказал раза 4. В общем, такие дела. Не знаю, весь Ачинск, что снимать. Кто давно не был в Ачинске, давайте до выезда тогда заснимем. А так, ну что, вот пилотируем друг за другом. Погода радует. Красноярск заедем на регион, наверное. Хотел постричься, а то я как этот в мультике про Нафаня вот это. Домовенок Кузя шерсть дыбом. Уже расчесаться невозможно. Ну, как бы есть плюсы, конечно, что без шапки можно на улице ходить, но как-то это... Так, что тут? Что за движуха? Кто-то выезжает, эти заезжают. Тут, светофор уже все красный стал. Так, что у нас тут этот... не то. 30,1. С Москвы 400 проехали. Еще 4500, значит, нам ехать до места. А это 29,1 с этого. Не сильно много. С Челябинска 2,222. 2,227. Что там у нас? Обзор 64 средняя. Ну это я потому что часто не глушу машину. Вчера ходили, есть она там 40 минут стояла. Но оно получается как скорость 0 среднюю ж уменьшает. Он и на холостом ходу 17 литров съела. Ночью что спали, глушили машину, пока мороза нет тут сильного. Минус 7. Температура окружающей среды средняя. Ну, в общем, такие дела. По Ачинску теперь хоть проехать можно. А тут раньше было, ну, с разной степенью канавности, в общем. Это в прошлом году, по-моему. Наверное, в конце лета, что ли, сделали. Тут забыли сделать чуть-чуть. Ну ничего страшного. В целом спасибо большое дорожникам. Раз, как говорится, встряхнули. Это все на светофоре, что ли, стояли? Толпа какая-то образовалась. Ачинские пробки жесткие. Вот он у них, видите, какой торговый центр. О, тут реальные широкоформатные они габаритчики. Вот у них удочка как раз готова на рыбалку. В принципе, привязываю леску, да, и готова на крупную рыбу. Угу. Не машет. А еще и догруз взял, видите, легковушку.
Ну да, так выглядит, честно говоря, со стороны эта бочка, что под мостом, кажется, не пролезет. Ну пролезет по-любому. Самый низкий мост, когда идете на габарите с востока, это в Байкальске. Когда вдоль Байкала едете. Там уже пора под ним, наверное, подкоп делать. Ну, взять под мостом просто дорогу так вот. Подкопать, наверное. Потому что он весь там раздолбанный. Ну, так мне сказали тральщики, я-то на РФе не мог проверить, но в целом верю, что если, говорю, перед Байкальске проехал, то дальше везде пройдешь. Ну, может, это было, ну, по идее, на М12 там как-то тоже визуально есть низкие мосты, не знаю. Так что вот так вот. Ну и вот, считайте, Ачинск проехали. Сейчас с мостика заценим. А вот тут депо у них, видите, стоят дизеля такие прям нормальные. 1976. Ну, это не количество паровозов, которые туда помещаются, а, наверное, год выпуска этого здания. Ну, вот, в общем, такая обстановка в Ачинске, в принципе, довольно-таки все нормально. Солнце светит. Ямы полатали. Дальше у нас Канск был проблемный, но теперь там объездная. Ну, тут Ачинск, я не знаю, вроде как объездную тут никто и не собирается делать. Что-то не видать, куда ее тут, с какой стороны. Ну, вообще, по идее, лучше бы сделали, да. И местным попроще будет, чем эти табуны носятся день и ночь здесь. Все, ладно, дальше включусь тогда, если будет что интересное. Хотя я уже часа полтора наснимал чего-то неинтересного. Ну, как говорится, 1000 извинений. Все, удачи на дорогах. Так-то, хотел это заснять сам город, но его уже стало не видно. Так-то мы... Ну там прям большой участок они закатали по раздолбанной дороге. Ну да. Весь город, в принципе, вот тут вот. Ну вот сейчас, когда с Красноярска там прямая в город заходит дорога, там 9-этажки, ну большие дома, все, это мы краем проехали. Так-то большой город, наверное, Ачинск. Наверное, в Красноярском крае, наверное, вот второй по величине, наверное, как-то так. Ну, может, Норильск еще больше там. Хотя, вряд ли. Ну, в общем, доложите обстановку по вопросу численности населения в Ачинске. Да, не получилось, в общем. Ну, поверьте, большой мегаполис сибирский. Промышленно развитый. И все, мы тут уходим до Красноярска 160. Раз только вот так. Ну, поворотник включили. И тут канавы. На только. Ай-яй-яй-яй. Ну, а что делать? Аж подбуксовывает. Я этот ленивец не этот. Не подымал. Ленивец, как бы, да, вообще способствует буксовалке сразу. А тут, видите, чуть в тенечке, такая как непонятная поверхность, полированная. Ачинск. Все, проехали, в общем, Ачинск. Где-то нам сколько еще? 1200, 1300, может быть, до Иркутска. Ну, правда, рано еще, да, до Красноярска сейчас доедем. Тут, видите, прямо гололед в подъем. Все блестит. Так можно встать, в принципе, для контента, как буксануть. Ну, вот в тенечке, да, в принципе. О, что затарахтело что-то. Тут Газпром неудобный какой-то. Ну, с выездом каким-то непонятным.
Тут аэродром. Сейчас самолеты стоят до сих пор. Ну, раньше, да, в советское время летали тут, наверное, по месту. Как-то везде таких аэродромов было куча. Все позакрывали, промышленность свою зачем-то уничтожили. Делали ж классные самолеты. У нас даже Ил-86 такой есть. Вон, Як-40 стоит. Ан-2. Крузники такие поразобранные. Много. Я говорю, Ил-86 у нас самолет наш. Он вообще ни разу не потерпел это, по-моему, крушение. Как типа аэробус был, широкофюзеляжный. Ну и Ил-96, что у нас, ну их мало как бы, да. Это уже такая поздняя модель Советского Союза. Ну, блин, реально все же делали сами. Везде летали. Ну, ладно, не будем о грустном. Все, Ачинск проехали. Всем удачи на дорогах. Так, ну мы тут Красноярск обходим от по объездной. Он как бы весь справа. Ну потом, наверное, будет где-то дальше видно. Сейчас на регион 24 заедем. Проведем межотраслевую конференцию. Побегаем вокруг машины. Такой план, в общем. Скоростная буханка. Редкий вид, как говорится, буханки. Так, ну что-то я включился, да. Думал, сейчас живопись попрет, наверх выйдем. А тут, кроме скоростной буханки, никого. Так, что у нас там? Ачинск проехали туда-сюда. Ну, сегодня план куда-нибудь там подальше, да, убежать к Иркутску, чтобы, ну, засветло Байкал. И к вечеру Улан-Удэ. Типа вот так. Примерно. Отсюда 1100, грубо, до Иркутска. Сейчас время, что там местное? 2 часа дня уже. 13:38, да. Ну, сейчас часик, наверное, вот она, регион 24. Ну, все знают, кто ездит. Да, тут такая стоянка более-менее, хотя бы без ям. Ну, ровная асфальтная площадка, кафешка, магазинчики там, то все. Постричься сейчас спрошу, если очереди нету никакой. А то я же уже говорю, как это, домовенок Кузя, говорит, на Фаня сундук со сказками сперли. Вот такая ж притча. Ну и потом заправимся там дальше на объездной Газпром. А тут что-то как-то это, машин куча. Живут люди. Ну да, сюда приедешь, если отсюда уехать, вообще проблема сейчас стала жесткая. Цен вообще нету. Ну мы сейчас вот тут, на вот этой серединке где-то, наверное, найдем место. Так, Дим, на стоянку заходим, это регион 24. А, что, зашли. Там места есть, Америка против шерсти куда-то собралась. Сейчас, да, я поверну, подожди. А, ну хотя не против шерсти, он нормально, да, выезжает все носом сюда. Вот парковка прямо. Вот сейчас круголем объедем, вот на вот этом центральном островке становись, это как раз место для тех, кто мимо проезжал. Все это островок цивилизации. Так, пока, не знаю, вдвоем. Ладно. Дим, я сюда занырну, а там дальше одно место есть, если что. Вот красный прицеп стоит за ним, через одну. Заходи сюда вот, окей? Что-то Дима, как обычно, в ответственный момент, по-моему, не в эфире.
Да? Здесь я, Володя, пилюш контент. Я понял, услышал, да. Просто в одной руке телефон, в другой тангетка. О, нормально, да. Все, а мне проще пилить контент. У меня на кепке, на прищепке GoPro-шка. Я один, у меня вот они руки. Я вот так вот рулем. Короче, все подъемы могу снять, не парясь. Ну, то есть, а у него получается контент. А как что интересное, нет контента. Потому что надо 3 руки. Лучше 4. Короче, все загнездился. Сейчас будем проводить межотраслевую конференцию. Кто-то там, Дима в Телеграме там что-то пишет, где мы едем. И кто-то, короче, где-то куда-то что-то подъедет. Так, ну я вроде нормально стою, по идее, да? Все там вы или чуть ладно назад, что ли, сдать? Или не надо? Ладно, сейчас на 3 сантиметра. А вот так вот еще. А, все, вот так сдал. Ну, чисто потренировал бдительность. Сзади там машины едут. Реакцию проверил. Давайте зачетку. Сейчас будем окна мыть. Зеркала тоже. Фу, так, что? Ну ладно. Индикатор загрузки. Что у нас? Рус не сперли, 19900. Вот оно, видите, по осям 6, 63, 63, потому что у меня сзади 2 поддона нету. 9,5, 3, 4. Что-то на ведущей как-то мало. Ну, короче, подразгрузили походу. Ну может оно чуть наперед там перебежало. Что-то 6,4 обычно тут было. Ну, короче, весы это такое дело. Но они вам, в принципе, вы можете увидеть, что вам не 30 тонн навалили. Потому что если да, на фудсите грузиться, они все время брат, брата, если у тебя весов нет, у тебя под крышу. Ты думаешь, да что она не едет? А у меня сразу весы, я говорю, брат, вот иди сюда. Ну, я уже, честно говоря, давно с фудсити не езжу, потому что там все цены укатали что-то вообще. Там сейчас вот смотрю в группе у них на Благовещен с Москвы 590. Не, ну вы серьезно? И главное, что кто-то едет. Не знаю, таких цен вообще, это, наверное, цены неизвестно какого года. В общем, такая вот у нас отраслевые приколы. Все, как говорится, говорят, цен нету, но вечером на стоянке что-то тоже места нету. Примерно так. Все, доложил обстановку вкратце. В очередной раз выключаюсь, точно выключаюсь. Все, дальше там засниму, что будет интересное. Удачи на дорогах. Так, что можно сказать? На регион 24 потусовались, провели конференцию межотраслевую с Сергеем. Обсудили вопросы развития транспортной отрасли, все новости и все такое. А сейчас тут на Газпроме, тут на объездной заправляемся. Я вот 8-я колонка, кстати, тут крайняя. Она с 2 сторон одновременно льет, если что. Ну, кнопочку нажимаешь, она с 500 литров залетела, как это, за 3 минуты. Ну, не 3, наверное, ну, 4. Как-то так. Красноярск до сих пор. Ну, сейчас я потом подсниму, там с горы чуть его будет справа видно. Енисей. Впереди. В общем, это... Серега, Красноярск, тебе привет персональный, если вдруг что увидишь. Конструктивно, короче, пообщались. Все, жду Дмитрия. Вот он там. Я ему говорю, стой за мной, а он сбоку стал. Там тонкий шланг. Ну, такая обстановка. Погода тут, конечно, сибирская. Даже вот, да, местные удивляются. Говорит, такая зима. Один раз 30 градусов было, что-то такое. В основном вот, ну, честно говоря, да. Морозяк нету. Отличная прямо погода. Ладно, все, включусь дальше. Так. Красноярская объездная. Ну, я сразу сверху не раскатываюсь, потому что она такая затяжная. И тут открывается вид, вон там Енисей впереди.
Ну и Диму подождать, а то он там с заправки выезжал через одну машину где-то. В общем, вот, впереди Енисей, сейчас справа Красноярск будет видно. Никогда не замерзает, в общем, здесь он в этом районе, даже мороз 40 градусов. Мощное течение. Ну, вот 11-е, третье положение, в принципе, с 20-кой не раскатывается. Идет вот примерно 87, не разгоняется. Ну, тут как бы и подъем такой, типа, 5%. Что означает, что, ну, 5%, вот эти все проценты, это, грубо говоря, изменение в метрах на 100 метров пути, грубо говоря. 5%, значит, за 100 метров вы на 5 метров поднялись. Как-то так это считается, в общем. Ну, если 9%, значит, за 100 метров на 9. А вот там на Байкале был 14%. Это получается, как вроде вы там за 100 метров пути на пятиэтажку заехали. А нет, ну да, почти. По 3 метра этаж, если считать. Ну, тут как бы это не Красноярск. Ну, как бы Красноярск, но промзона. Сильно это дальность обзора нет. Ну, в общем, поверьте на слово, справа Красноярск. Ну и тут сейчас по прямой до моста через Енисей доедем, включусь тогда. Потому что тут по прямой особо что рассказать. Тут раньше как-то давно-давно еще были огороды, теплицы какие-то. Куча, сейчас их не стало. Ну, говорят, это китайцы, что ли, арендовали землю там своими этими удобрениями так наудобряли, что вообще расти все перестало. Ну, кто местный, подтвердите. Но раньше вот здесь вот как-то все это было, ну, в сельхозке. А сейчас только вот тут вот за посадкой там что-то есть, поле какое-то. В общем, ну и все, едем. 87 на круизе. Дмитрия вроде вижу. Сзади крадется. Ну, сейчас подсбавлю, чтоб не так мелькало все. Это скоростуха же. О, ладно, ну в целом ничего тут получается не видно. Выключаюсь. Вон мост впереди. Включусь, если не забуду. Ага, я опять заранее включился, не знаю зачем. Ну, в общем, подкрадываемся. Тут, короче, поля, леса и перелески. И вот впереди мост. Камера что-то, телефон за рулем убивает. Упордор Енисей. Ну, тут можно подсбавить, потому что там ямы на мосту были, насколько я помню. Ну и все, это в целом вот мощнейшая река. По-моему, она самая даже крупная в северном полушарии по сбросу воды. Я как-то думал, Лена раньше что-то, а потом поправили, а потом я информацию проверил, и реально Енисей самая полноводная, короче. То есть, видите? Мощь какая. То есть мороз тут даже 40 градусов, все в тумане, но он не замерзает. Ну там вроде как Красноярская ГЭС, ну где-то, где она там прямо? Далеко-недалеко. Ну это как Новобурейск тоже, проезжаешь, там ГЭС, прямо от моста ее видно вдалеке. Там тоже не замерзает. Даже, ну, как бы не знаю, почему возле берега не может намерзнуть. Тоже непонятно. Вон там кто-то аэролодку привез на берег, сейчас буду гонять. Ну и все, вот, в общем, это был Енисей. Ну, понятно, это его течение. Течение как бы даже не среднее, наверное, считается. Он уже тут такой крупный, а туда на севера вообще там, конечно, от берега до берега, наверное, не увидишь краев. Едем, в общем, дальше. Пока светло. Ну, наверное, до Канска доедем, может, объездную Канскую зафиксирую. 17 километров удовольствия. После просто
не знаю, всю жизнь там по этому бедному Канску ездили, по этой объездной ушатанной. А сейчас, наверное, там в городе прямо ощутили на себе, наверное, то, что фуры покинули город. По факту там вообще спокойно, свободно стало. В общем, ну да, Красноярск не видно, он, получается, да, по правую руку какая-то дымка стоит такая. В общем, такие дела. Поехали мы дальше кататься на грузовичках. В общем, отсюда еще даже не середина пути, по факту. Ну вот как раз середина до Якутска, если 8600, то 4300 проехал. Так что экватор переваливаем нашего путешествия. Все, ладно, выключаюсь. Так, темнеет, короче. В вечерних сумерках Канск. Спускаемся, как на самолете снижаемся. И тут нас ждет Канская объездная. Вот она вправо уходит с кольца. Но это реально без преувеличения, если можно так сказать, события мирового масштаба. Канск объездную запустили перед Новым годом, где-то, наверное, в конце... наверное, в декабре ее открыли, что-то такое, если не ошибаюсь. Уж и раньше было, это отдельное приключение, Канск. Или ночью через город прорываться, а объездная это вообще... Там. Через 500 метров круговое движение, первый съезд. Это я навигатор включил, посмотреть, сколько нам до этого. Ауз-Зама я хотел на Петра. Ну, где Петра, это стоянка, там Роснефть. Туда, в общем, доехать. Можно выключать, я километраж посмотрел. Ну, сейчас она будет подсказывать, как мне поворачивать. А то вдруг я не справлюсь. Ну и все, вот Канская объездная. 17 километров. Круговое движение, первый съезд. Да, все. Спасибо большое. Так бы, конечно, я прямо через кольцо бы проскакал в город по привычке. Ну и все, 17 километров. И выезжаем за Канском. И продолжаем дальше кайфовать. В общем, такие дела. Все, едем, полет нормальный. Расход растет. От Москвы 30 литров, 300 грамм на 100 километров. Пройдено 4515. И все, короче. Едем. Дмитрий сзади. Едет машин как бы вроде и немного. Катим потихонечку. Общаемся. Такие дела. В общем, да. Дальнобой Маэстро 23. Если что, подписывайтесь к нему на канал. От меня привет и передавайте. Он там тоже ведет свои репортажи, если что, с рейса. Все, всем удачи на дорогах. А то ничего не видно. Все.